Марта э, вступает в силу закон на лицензирование импортных препаратов. И это значит, что с 1 марта все препараты, которые импортного происхождения и имбалки, из которого изготовляют препараты в нашей стране, э, останутся станут на таможне. Потому что до сих пор не определены, документы. нету никаких регламентирующих подзаконных актов. Не вызначен, а, не вызначен а, орган, который будет выдавать лицензии. The now, yeah, you know, И принят новый закон о импорте лекарств в Украине, который вступит в силу с 1 марта. С 1 марта ни один импортный препарат не сможет пересечь границу Украины, если у него нет лицензии. С нашей точки зрения, организации МИКА, пациентской организации, всех наших партнеров, которые представляют здесь онкологию, вичинфекцию, другие заболевания. Мамочка у нас там проходит, вот. Проходи, проходи. Нет, его а, мы хотим сказать очень просто. Нам надо, не закон, нам надо, чтобы нам купили таблетки, которые по Назаров для 5,5 миллионов людей не купил. Не купил. И они все остались за бортом жизни. Не надо нам имитировать заботу о нас, а надо ее делать. В Украине люди лежат на постелях и умирают. Потому что именно Азаров не купил им таблет. таблетки. Так вот им в субботу и воскресенье собираться в Катни не надо. И по этому закону, а подумать, как они лишают службы безопасности Украины и милиции денег, для того, чтобы людей, детей, стариков обеспечить препаратами и лечением за государственные средства а не фантазировать, как они будут делить деньги фармкомпании себе в карманы. Мы здесь собрались на этой импровизированной точке для только по одной причине. Чтобы сказать, какой лук у нас, нас деньги после первого мая. И предупредить всех украинцев. Сейчас я передаю слово всем спикерам, которые здесь находятся. Пропустите, пожалуйста, мамочку. И мы вкратце расскажем каждый свой источник вопрос как бы обеспечения жизненно необходимыми медикаментами э, уже не первый раз поднимается и вот сегодня у нас есть потому что э, вся практически больше чем на 90% э, процентов, э, медикаменты, которые актуальны в спасения различных вопросов из-за инфекции, они из э, земного происхождения э, каждый раз

Сегодня я здесь потому что э, с 1 марта должен вступить в силу закон об обязательном лицензировании препаратов, которые производятся за границей. Я пациент службы СПИДа нашей отечественной и принимаю жизненные для себя необходимые препараты антиретровирусную терапию, которая больше, чем на 90 вся и иностранного производства. И для меня этот закон это ну, очень реальная угроза жизни, потому что ну, пускай еще месяц я буду получать то, что есть на складах, а потом это же ведь ну, очень усложненная процедура лицензирования, потому что нет нету у нас органа, отвечающего за эту процедуру. Есть только закон. И поэтому прерывания лечения и сложности, связанные с этими, смертью. Но это реальная угроза для вас. Это реальная угроза, и поэтому я сегодня здесь, чтобы не допустить этого. Для того, чтобы протестовать против принятия закона, который вступает в силу с 1 марта, закон о лицензировании всех импортных препаратов, в Украине на данный момент до 85-90% всех препаратов, которые покупаются или в аптеках, или в централизированных государством, это импортные препараты, или привезенные, или ä, произведенные из импортной сырья. Это препарат для лечения многих заболеваний, от сахарного диабета до таких специфических, как гепатит, туберкулез и ä, вич -инфекции. Вот. Вы, вы какие-то да. Нет всякого сомнения. Сейчас я прохожу лечение. Кроме того, как, собственно, врач и работник здравоохранения, я не смогу лечить пациентов и обеспечивать программы лечения. Так и сам я, я человек, живущий с гепатитом С. Я начал лечение два месяца назад. Если этот закон вступит в силу, я не смогу закончить свой курс лечения. Леженцев лекари... Константин инфекционист, а также я член а, дурачевой Рады Пациентов. Пожалуйста. Мы не предмет торговли, и не надо нашим здоровьем так разбрасываться. Как у них поднялась рука 5,5 миллионов людей лишить лекарств в этой стране в бюджете? Он про свою зарплату не забыл, а про то, что не купил детям таблетки, забыл. Так вот, имитировать обеспокоенность не надо. Надо действовать для людей. На ломах. Теперь исправлять остается двум инстанциям: аппарату президента либо Верховной Раде. Точка. А они свое грязное дело уже сделали. И исправлять будут другие люди. Нету, ни инструкции, ничего нет. Только вчера они определили орган. Осталось две недели.

Да, да. Ой, и я думаю, решение президента еще очень сильно повлияет на то, что коррупции не появится еще одного инструмента грабить народ. Да и все. Но что бы ни говорил Азаров, пока миссии не придут вам, слушать, все, что они хотят, чтобы пациенты платили больше за таблетки. У Азарова нет никакого желания помогать пациентам. Если бы он хотел нам помочь, то он бы нам в начале года бы препараты, из которых нам нужны. А вот это имитировать помощь по субботам, собираться ради закона не надо. Вы уже этой очень сильно много лет. Я вам скажу так. Хронически больные люди, анкобольные люди, с серьезными заболеваниями, которые приводят к витальном исходе, не получат в этом году таблетки только потому, что Азаров не выделил на это деньги нас обращение от всех пациентских организации Украины, чтобы он и спас. Потому что Азар придумал закон, который решает от возможности выше. Закон о импорте лекарственных в Ему не надо нас успокаивать. Мы точно знаем, сколько мы платим за лечение в этой стране. Все люди, и даже те, которые ходят просто в аптеку, этот закон уничтожения возможности выживать для хронических больных людей. Все, что мы просим от президента, вот здесь уже тысячи подписок, чтобы он аннулировал и еще дал по шапке тем, кто подобные инициативы в этой стране инициирует. И, если можно, донесите А не с в этой стране принципиально мы не считаем его источником добра для нас. Он не купил в этом году и не заложил ни одной копейки для пяти с половиной миллионов хронических больных. Ни одной копейки. Если президент мешает, первое, пусть отменит закон, а а второе, пускай в конце концов купит нам таблетки, чтобы мы не умирали. Наличие и отсутствие бумажки, которую он сейчас придумает, нас не спасет. Нас спасет финансирование программ лечения в Украине для всех украинцев. Если он это не сделает, люди будут умирать дальше. И не надо его придумывать имитировать о а нас заболит. Вот мы сейчас передаем это обращение и очень сильно надеемся, что президент нас поддержит. И это зло с 1 марта не года

Тому для мене для мене звичайно важливо, щоб ліки в Україні були. Які саме препарати вам потрібні? Чому ви вважаєте, що їх не будуть? Це препарати імпортні, тобто вони в Україні немає аналогів взагалі. Це калімін, який для м'язів, і муран препарат, який зтримує імунну систему. Через це препарати від рідкісних хвороб. Їх заводиться і так не дуже багато. І з досвіду з досвіду імпортери будуть, якщо будуть отримати ліцензії на ці препарати, вони будуть робити це в останню чергу, бо це мало хворих, мало грошей. Їм це не цікаво. Якщо його не буде Приймати, то я навіть боюся говорити, що може бути. Це можна прирівняти як до діабету. І в нас було таке питання: за що купити цей препарат? Його можна було купити з та да, це препарат не такого широкого спектру, що зайшов в різну аптеку, його пробив. Gəl, başla mənimlə, gəl başla.